Привет, дружок! Ты на канале Свинка Пеппа. На прошлом занятии мы с тобой изучали звук Ш. А сегодня мы будем изучать звук Щ. Щ-щ-щ, щеткой чищу я пальто. Будет чистеньким оно. Звук Щ. Повторяй за мной, малыш. Щ. Молодец. Давай еще раз. Щ. Умница. У тебя отлично получается. Щ-щ-щ. Щеткой чищу я пальто. Будет чистеньким оно. Звук Щ. Сегодня мы с тобой изучали звук Щ. На следующем занятии мы будем изучать звук И. До новых встреч, малыш. Пока.